Так почему же скрипят дворники? Причин может быть несколько. И сейчас я вам быстро покажу некоторые из них. Начиная от износа вот этой вот самой резинки. Она там бывает обрывается и все остальное. Но здесь вроде бы еще целая. Нужно также обратить внимание на режим самого крепления дворника. Мало ли какой клоун его менял до вас. И как проверить, как же прилегает дворник. Вот мы можем положить вот так линейку и посмотреть, что оно неровно как бы давит, неравномерно давит. Нужно вот это вот загнуть. Еще тоже мы можем взять сам дворник, вытащить его. Можно само крепление просто как бы перевернуть его, так сказать. Вот так. И поджать вот это вот плоскогубцем, потому что мы видим, что неровно. Плюс еще может быть проблема вот в этой пружине. Кто-то ее меняет, но я не думаю, что сильно это как-то влияет, потому что прижимает в принципе хорошо. Это тоже можно посмотреть все. Давит хорошо. Берем плоскогубцы и пытаемся выровнять вот эту вот дугу. Вот этот шплинтик можно тоже немножечко подогнуть. Чтобы больше придавливало. И теперь вставляем наш дворник. Раз, два. Мы подогнули, теперь можем видеть, что угол у нас изменился. И теперь уже параллельно стеклу примерно. Точно так делаем и на втором. Еще если он у вас уже вот такой вот ровный, можно его просто взять и вот так подогнуть хорошо, чтобы он лучше вытирал края. Так просто берете, сгибаете, ничего ему не будет. И потом одеваете. Защелки. И еще один способ устранить скрип. Берете обычный силикон, мочалочку, мочили, протерли. Резина имеет свойство пересыхать. Понравилось данное видео, напиши коммент, поставь класс, подпишись на канал, не благодари.